Всем привет! На улице у нас чудесная ноябрьская погода. Минус 17 градусов. Блин. Короче, ни дня без новостей, без сказок. Мой чудесный пепелац начал издавать вот такой звук. Довольно-таки неприятное ощущение слышать такое от своего автомобиля. Короче, что делать? Ну, проехал я вчера по сервисам. Они сами говорят, ничего не знаем, ничего не понимаем. Ни гидрики, ни коленвал это. Что это такое, блин? Надо, короче, скрывать. Изучив этот вопрос, мне посоветовали поменять масло для начала. Почему именно масло? И почему может это так и быть? Потому что неделю назад где-то я менял масло здесь. Залил говенное масло Лукойл Люкс. Нет, не Люкс, стандарт. Ну, короче, серая вот эта упаковка. Как она? Люкс это супер. Короче, не знаю, серая, не помню. Залил я его 5В40, в принципе, на промывку. То есть я как бы рассчитывал 1002 проехать, слить его и залить нормальное. Почему? Потому что до этого у меня было масло, ну, на лето тоже не очень хорошее залито, и оно там так что-то мне не нравится. Я решил залить это, чтобы оно там чуть-чуть промыло, потом я солью и залью нормальное. Ну, вот это случилось раньше. Наверное, проехала километров 700 на этом новом масле. Вот, сейчас взял вот такое, долго думал, какое взять, а потом думаю, а что и голову парю. Вот же есть GM, рекомендованное масло производителем, 5 литров, баклажка, 10В40. Ну, в принципе, у меня всегда было 10В40, нормально зимой мотало, заводилось. Главное, чтобы аккумулятор был хороший. Во. Ну, потому что стал там выбирать всякие киксы, люксы, шмиксы, манолы. Что-то и по деньгам они. Я не знаю, я как-то это никогда не заливал, кроме там манола, например. Короче, оказалось, что вот это масло, оно по деньгам, вот эта баклажка, 1385 рублей. А он даже дешевле, чем многие вот эти все мобилы, кастрюли и так далее. А качество у него, я думаю, должно быть хорошее. Если это не подделка, конечно. Короче, сейчас я еду на сервис куда-нибудь поменять масло, и потом по результату доложу вам, что это такое, помогло, не помогло, или придется все-таки, сука, придется все-таки. Так, поехал я. Так, ну что, масло я поменял, меняли его час 10, ребята, это был такой пиздец, что вообще, блин, там такой дяденька, дядя Миша. Ну, блин, было рано, все закрыто. Пришлось только к нему, он один был. Я у него как-то делал уже до этого. Но он такой, знаете, самоделкин, рукоделкин, рукастый дядька. Что-то ходит, бормочет, ничего не понятно, блин. Приехал у него еще там мужик колеса перекинуть. Короче говоря, он разорвался там от колес. У меня здесь надо масло сливать, вроде слил, не может фильтр открутить. Ключа у него нету. Цепь какая-то была, ее сломали. Ой, забил он туда отвертку, что-то там тыркался, пошел колеса менять. Пока он там менял, я залез, открутил его, еле-еле этот фильтр. Короче говоря, залили новое масло. Но пока что результата нет. Вот я поехал, думаю, может, сейчас проеду какой-то. Я сейчас на работу еду. Может, что-то изменится. Но надежда тает с каждым километром. Сейчас приеду до места, открою капот, послушаем. Такие пироги с котятами. Че, блин, перестал? А вот так стучит.
и будем разбираться. Да, видали что? Крышку прижимаешь эту. Это просто нахлобучка. Там живут бронепровода со свечами. Может свеча, блин, если бы свеча, она бы отроила, правильно? Короче, какая-то хрень. В общем, надо скрывать, наверное, верхнюю крышку и смотреть, что там, кто там болтается. Бьется об эти, получается, об, как они называются-то, распредвалы. Ладно, всем пока, до новых встреч. Да, не пока, я вот сейчас зашел на объект, сюда я вернулся обратно. Ну там холодно, блин, я вот утром говорил, что был у нас там минус 17 градусов. Здесь минус 23, вот там, 40 километров от того места, где я начало видео, блин, снимал. Это такой капздец, блин. Так, вот вообще обои зеленые. На видео они какие-то... А это вот синие. Короче, замена масла, можно сказать, помогла. Как помогла? Во-первых, она стала лучше работать. А во-вторых, звук все-таки выявился, где-то, так сказать, материализовался, выплыл на поверхность, наверх. Определился уже, так сказать, уже понятно, где искать следующее видео. Сейчас я на обратном пути заеду в другой город, куплю прокладку крышки. Она меняется сразу, когда вскрывается эта крышка. Это больное у них место, там постоянно масло текет оттуда. И, наверное, свечи сразу куплю. Вот. Будем вскрывать, смотреть, что там. Это буду делать возле дома. Такой мороз. Ну, как обычно, как обычно. Всем пока, ребята. Теперь точно до новых встреч. Будет следующее видео вскрытие.